Снова любовью весь мир переполненный, в сердце стрела и вокруг яркий свет. Весна пришла. Просто понять я цвет хочу увидела твой она. ответ. Скажи, что со мною. Смотрела вчерашнюю серию? Конечно, смотрела. Слыхали? Одна из новеньких младшая сестра модели Аясы Читосы. Ух ты, я ее фанат! Уверен, она просто милашка. Ага, правда? Пошли поглядеть. Какой класс? Второй. Но на переменах она обычно выходит в коридор. Новой песни снова летит. Чего? Заходите познакомиться с Аясой Чихаей из класса 1-2. Аяса Чихая? Давайте Если нас организуем закружит карты. ветер радости опять, мы счастливее всех на свете, и любить, и мечтать сможем сначала начать. Это... Снова любовью весь мир переполнен, в сердце стрела и вокруг яркий свет. Просто понять я хочу твой ответ. Скажи, что со мною, даже то, что очень ты близко, настоящая так королева далеко, Аясы. кажется опять и опять. Да, я так Позабыть о люблю чувствах, карты. как всегда, нелегко, но еще труднее скрывать. Про тебя говорят, пропадает красота, потому что ты вечно вешаешь нос. Снова любовью весь мир Чихая. переполненный, в сердце стрела и вокруг яркий свет. Тайчи! Просто понять я хочу твой Шикарно! ответ. Скажи, Никогда бы не подумала, что ты тоже пойдешь в эту школу. со Слышала, что ты хотел мною? пойти в ту странную академию, в которую можно доехать бесплатно. И еще 3 года мотаться по 1,5 часа в одну сторону? Это нам жестоко. обидно и досадно, Меня куда больше если удивляет, чувства что ты смогла непонятны. поступить в приличную школу. Даже слезы по щекам, сердцу радостно и грустно, если чувства приняты Тайчи, твои. а ты подрос. Новой Но мы почти песни одного роста, не задавайся. снова Я еще подрасту. летит Я тоже еще не выросла. Куда тебя выше-то? Если нас закружит ветер радости Чего? опять, мы счастливее всех на свете, и любить, и Тайчи, мечтать Тайчи. сможем Да что на тебя нашло? Чихая, наверное, с парнями у тебя не очень. Снова любовью весь мир переполненный, в сердце стрела и вокруг яркий свет. Просто понять я хочу твой ответ. Чихая. Скажи, что со Слушай. мною. Была в команде по легкой атлетике в средней школе, поэтому мне никогда не доводилось попасть на турниры мужчин. Да ну и Переполненный в сердце стрела и вокруг яркий свет. Просто понять я Ты была хочу лишь твой хобби. ответ. Ты будешь играть? Мы же с тобой в одной школе. Средний я по большей части в футбол резался. Не вечер же в карты играть. Опять и опять. Позабыть о чувствах, как всегда, Больше никто не нелегко, помнит. но еще труднее Я помню, как скрывать. уходят старые друзья. Снова Пока мы играем, мы всегда любовью будем весь мир вместе. переполненный, в сердце стрела